С уроков сразу на поле. Молодые лицеисты – одни из первых, кто пробует искусственное покрытие нового футбольного поля. Спортивная площадка недавно появилась прямо под окнами первого городского лицея. Хотя строительство нового факота еще не завершилось, детей не прогоняют с нового объекта. Уж лучше они будут здесь, чем слоняться по улицам. Мы играем с зимы, нам очень нравится играть. Хорошее поле. Мне нравится, что здесь много места, можно играть, много вещей. Новый комплекс представляет из себя многофункциональную коробку с искусственным покрытием для игры в мини-футбол, площадки для стритбола и волейбола, спортивные тренажеры, трибуны для зрителей. Физкультурный комплекс открытого типа построен по федеральной программе. В рамках федерального проекта «Бизнес-спринт» в прошлом году у нас была поставка 2 комплектов спортивно-технологического оборудования для создания физкультурно-оздоровительного комплекса открытого типа «Факот». Строительство таких объектов способствует увеличению систематически занимающихся. Это основная цель данного проекта. Вход на территорию Факота свободный. Сюда может прийти каждый житель города или близлежащих сельских поселений. Теперь у детей появилась возможность тренироваться, участвовать в соревнованиях, пробовать свои силы. Аналогичный объект с недавнего времени радует и жителей сельского поселения Нестеровское. Спортивный комплекс оборудован всем необходимым. Занятия по душе здесь найдут жители всех возрастов и разной физической подготовки. А самое главное, что эту площадку можно использовать для занятий спортом круглый год. На данной площадке у нас есть футбольное, мини-футбольное поле. У нас есть площадка для игры в волейбол, для игры в баскетбол. Также силовые тренажеры. У нас есть площадка для занятия воркаутом. И беговая дорожка для ходьбы, для бега. Есть, все условия, чтобы человек мог заниматься физической культурой, так не профессионально, но для любителей, для сельского населения, независимо от возрастной категории. 2 факота практически готовы. Строители работают над небольшими недочетами. Закрытие ливневок, приведение территории комплекса в порядок. Впрочем, это не последние спортобъекты, которые будут построены в этом году. 23-й дал старт еще 3 спортивным комплексам. В 2023 году у нас в рамках национального проекта «Спорт. Норма жизни» в городе Суджа предусмотрено строительство физкультурно-оздоровительного комплекса с плавательным бассейном. Данный объект, начато строительство данного объекта. В конце этого года объект будет завершен и введен в эксплуатацию. А также в рамках национального проекта «Спорт. Норма жизни» у нас в этом году начато строительство физкультурно-оздоровительного комплекса в сельском поселении Барсуки. Тяхацу проекта от Улда они сурготы ушер площадку хотели архатов готовые площадки из воркаут. Строительство объектов было разделено на несколько этапов, за каждый из которых отвечал конкретный орган. Местная администрация предоставила землю и обеспечила ровную площадку. Минспорт Ингушетии спортивное оборудование, ну а строители его установили. По кругу на очереди снова муниципальная власть. В Факотах нужно наладить освещение, установить урны для мусора, который уже начал скапливаться. А Факот в Нестеровском обнести забором, иначе бродячий скот нивелирует всю работу. Муслим Ганиев, Абдулла Халухоев, Новости 24.